Давай. Всем привет, на канале Ян Блашка. Сегодня мы играем в Майнкрафт. Как вы видели, в прошлой серии мы сделали, смотрите, что вот такую длинную дорожку. Я тут 1000 раз упала. Ну да, ребята, она прям хотела искупаться. У нас появилось зелье плавания, да? Угу. Которое я не случайно. Да. Я меч чуть-чуть стратила. Ладно, это мой. Мам, я пойду покушаю я. Я для Стой, тебя завтра картошку. сделала мясо. Пожарь его. А что нужно? Я поставила. Может, сундук? Можешь Нельзя. сделать камень. Все, жарится, мама, не мешай. Я делаю завтрак для тебя. Так. Раз моя дочка, тогда... Мама, я тебе завтрак приготовила. Я сама оставляла. Попробуй. Дочка, потом. Я не хочу есть. Будешь или убью. Я работаю, не ты тут. У меня 2 сердечки. Я, ну давай. Ну ладно, уговорила. Это моя работа. Это и моя работа, если что. Тут все Если для что, нас. я ухожу. Дочка, ты куда? На охоту? Не дружу, я ушла. Сейчас дам. Ты лучше сама работай. Тебе без меня хорошо. Покажи себе. Я ухожу. Я очень есть хочу. Подожди, стой, мам, ничего не делай. Ничего не делай. Ща. Я сама приготовлю. Тебе понравится. Я так стараюсь. Бери. Так, что это? Жареная свинина. Только все равно есть хочу. Все равно тогда поешь тортиком. То есть, правда, еще дают. Давай я тоже попробую. Ну нет, мам. А если я сделаю еще этот, Ну, мама, ты мешаешь. лыжи добывать? Не знаю, Как там подтянуться? забыла? Сейчас факел поставлю тут. Я уже нормально штук собрала. Так. Мам, ты что бутылку простую дала? Я сейчас. Я с водой сходила. Я с водой сходила. Бери. Воду принесла. Так, ребята, а вы знаете, что скоро у нас 8 марта? Через 2 дня 8 марта. Да. Всем девчонок поздравляю с 8 А самое марта. главное, что это мама, да, Яна?
У меня для тебя есть сюрприз. А у меня для тебя. Давай ты первая. Что там хочешь? Показывать? Да? Смотри. Я не вижу. Я закрыла глаза. И тогда... Что это? Что это? Что это? Вот. Снежки, беги! Нет. Нет. Что? Нет. Теперь сейчас буду делать. Нет. В общем, я буду работать. Мам, что воду не взяла? Беги. Я сейчас пойду покушаю. Надо бы сделать еще раз судок. Да, то там есть там сундучок. Один судок сделаю. Может лучше два? Ой. Все стопички. Древесный. Сделать. Так, вот еще один судок скрафтить. Где тут у нас? Мам, Вот, у меня уже сундук. много. Так, это Можно судок. побольше. Да? Все. Вот, новый сундук. Ура. Мам, не пора нам делать дом, а? Ну, скоро уже дом мы должны делать, ну, мам. А то мы живем на улице. Как свинины. Можно из булыжников сделать дом, а у меня их уже много. Сколько у тебя булыжников? Не скажу. Ну да, уже. Мне очень надо. Потом. Потерпи. Еще осталось мало для одного стака. Сколько у тебя? Один. Так? Нет. Один булыжник. Так, мало? Ну да. Что, половина в лаве сгорает, что ли? Да! Они все сгорают в лаве. Давай я соберу, ты пока иди. Получишь. Нет, мне надо булыжник очень. Булыжника потом получишь. Все равно мне один дал. А тебе нужно больше. Да, иди, дочка. Сейчас, мам. В лаве сгорела. 150 в лаве было. Сюда иди. Я сейчас. Давай я кое-что сделаю. Со мной? Да. Что это было? У тебя опыта добавилось. Ничего. Опыт. А, опыты. Еще на один, мама, еще остался. Все еще? Да, они не берутся. Так что давай я еще поработаю на счет. Те, что больше нет пузырьков сока. Пузырьки Вот, сока нашла. там есть. Нашла. На сундуке. Теперь где? Вот я второго левела. А я первого еще. Ты второго? Ой, я сломала. Ай! Ай, опять! Давай. Фух. Ты чуть не застряла. Так. Так, давай. Я второго левела и скоро ночь. Ты все берешь? Нет, я ничего не беру. Я сейчас. Тут она деревце маленькое выросло. Надо уже сделать огород. Мам, скоро Ну, ночь. ладно, я спать надо.
Ой, да, я пойду. Да, завтра поработаю. Дочка, этот как-то... Я уже лежу, мне Вот, спать вот. хочется. Я тебе не покажу, сколько у меня стаков. Ну, у меня, наверное, 0 стаков. Мама! Дай поверю. Нет. Ну дай. У меня их дай. один, поверишь? Да, дай один. Не хочу. Дай. Ну ладно, я из другого буду. Мам, ты в шоке. Я скажу тебе. Все, даю. Бери сначала вот столько. Бери вот столько. Там стаков. не один. Там 20? Ну да, 20 всего собрала. Ну стой, мам, никуда не уезжай. Я тебе большой сюрприз ла. Бери. 64. Один стак. Так долго? Ну ладно. Все, буду делать второй булыжник. Мам, а что? Ты говорила так долго? Что долго? Ой, зачем я сюда поставила? Мам, может, хватит работать? Я пойду молоко от свиньин получать. А то у нас молока мало. Вот там корова. Я пойду на охоту. Я вспомню, где там. Стой, коровка. Я случайно упала? Я принесу питье. Стой, корова. Давить. Ты имела в виду доить? Давить, я говорю. Еще осталось. Все. А я иду домой. Собака на меня разозлилась. Как быкнула. Мне кишка нужна. Я могу дать мою. Да? Почти что не опять. Сейчас дам. Я где столько молока собрала. Бери. Вернешь. Да, я верну. Бери, мам. Дочка, а где вон та штука, которая зачаровывает? Ее нету. Да где она? Мама, возьми, я тебе стак молока сделала. От коровы выдавила. Там было 16 штук ведра. Знаешь, мам? Еще есть. Ты стой на моем месте, никуда не ходи. И еще одно осталось. Бери все. Это все. Много скажи. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 2, 3, 4, 5, 16 молочков. А так, ребята, а вы знаете, что я такая голодная, мама? Да, я приготовлю для тебя. Я уже вообще уже не Вот, знаю. смотри. Для тебя и только готовленная морковушка. Возьми. Вот не ешь. Мам, у меня есть свое мясо. Его только приготовить. Возьми картошку. Прости. И Я картошку. хочу в зайти. Мам, я картошку не хочу. Все ты взяла. Я хочу свой завтрак приготовить. Я уже большая мама, знаешь. Пора уже огородик делать. Мама, кстати, я тебе завтрак приготовила.
Иди, ну малышка. Нет, дочка, я морковок поем. Золотые. Не простая золотые. Так, надо уже огород делать. Скажи, А дочка. давай больше не будем работать. Давай. Даже не Да, даст такой. и надо уже прощаться с ребятами. Ну да, ребят. Мы Наверное, были догадали яблоки. и Всем больше. пока! Пока-пока!